Очередным пасмурным утром, само собой в игре, я подумал, а чё бы не построить еще один дом? К примеру, в равнине. Тем более, что равнина — это очень выгодное место для строительства. Ну и махнул кабанчиком до дома, до хаты за материалом. Строительство предстояло глобальное, масштабное, местечко выбрал не маленькое. Олди. А после поразмыслив, я принял эпическое решение — копать вглубь холма. Как раз воспользуюсь моментом, что позволит мне сделать дом вроде бы как и с подвалом, а вроде бы и нет. На этот случай я решился поставить единственный мод на игру Dig Deeper. Он позволяет нам копать глубже, чем заложено разработчиками. Ссылку на него я оставлю в описании под видео. Ну и, собственно, как стало чуть светлее, полез наверх, чтобы насладиться плодами своих трудов. Хоть и виртуальных. Неплохо для начала. Местечко все-таки неплохое. Будет животинка рядом постоянно. Не надо приручать. Да и фулинги будут постоянно нести черный металл. И лужи рядом. Даже 3. Здорово, здорово. Эх, заживем. 2 very boring minutes later. Приступив к постройке своего шедевра, полчаса ходил вокруг да около. Примерялся, ставил перекрытие, ставил 1000 стеночек, включал свое архитекторское видение и все равно не понимал, какое здание именно я хочу построить. И только подключившаяся жопная чуйка давала более-менее дельный совет: не строить так, как ведет тебя ландшафт. Надо было ее послушать сразу. Дебильность постройки меня выбесила еще не начавшись. Поэтому все в топку. И снова все в топку. Собственно говоря, в очередной раз приперлись зеленые. Глянуть, что да как, что нового построил, пристроил, отдать черного металла во имя смерти своей, разнообразить мой геймплей, так сказать. Они никогда не отстанут, как и грейдворфы, так что смиритесь с этим. И вот оно, основание будущего дома, с которого и начнется строительство, которое пока что служит забором от всякой нечисти, шлындущей вокруг, желающей тебя убить. И само собой, ремонт верстака, ремонт кузнечного стола. И обязательно не забыть взять камень. Много камня, очень много камня. И, как полагается, постелим пол. Я запасся на начало материалом впрок. Как-никак 6 штук одного камня на одну плитку нужно, а их у меня в длину более 10 и в ширину около 10. Поэтому вот такие вот моменты лучше всего поправлять киркой, а не мотыгой. Хоть и 1 штука камня может выпасть, а лишним он не будет. Поверьте мне, точно не будет. Неровности текстур хреново сходящихся. В топку. В топку, в топку, в топку, в топку. В топку. Пополняем карманы камнем. Снова много камня. Очень много камня. Прям совсем много камня. Жаль, телегу не закинуть на спину. Хоп. И пол готов. Основание дома заложено. Полдела, так сказать, сделано. Да кого я обманываю? Еще 1000 раз все перестрою, переломаю, переделаю. 1 eternity later. Вот. Казалось бы, последний блок высокой стены. Ага. Но нет. Нет у нас прочности для этой стенки. Как нет и меди, чтобы поставить кузнечный стол. Чтобы врезать в эту стенку столб из дерева и железа для большей прочности. Потому что нельзя телепортироваться с рудой, как плавленый или неплавленый.
Так что кушаем досыта, восстанавливаем свой комфорт, который я проигнорировал по полной программе. Ремонтируем, если надо, шмотки, пополняем себе стрелы, зелья и вперед. Ведь гулять-то идем куда? Правильно, в черный лес. А в черном лесу водятся всякие придурки под названием грейт-дворфы различных мастей. Ну и периодически там появляются голожопые, либо с голыми руками, либо с огромной такой дубиной, что не очень комфортно, когда ты добываешь медь. Неплохой колодец, в принципе, получился. Но ладно, идем дальше. Прогулочка будет та еще. Как по мне, просто гуляя или добывая ресурсы вдоль совмещенных биомов, таких как болото и черный лес, надо помнить 3 основных момента. Первое. Держи выносливость в тонусе. Она тебе очень пригодится, не трать ее зря. Второе. Будь сыт по максимуму. Хрен его знает, сколько ты тут пробудешь. Ну и еды с собой на всякий случай возьми. И третье. Выпей противоядие. И обязательно возьми его с собой. Ночью монстры особо активны и их много, что может доставить немало трудностей, если ты не подготовлен. Особенно, когда ты забыл, что у тебя есть бутылки на ХП и выносливости. Потому что это приведет тебя лишь только к смерти. В такие моменты самым ярким очагом возгорания будет являться только одно место. Твоя жопа. На такие случаи ставь в доме джакузи. И прыгай туда, расслабляйся, кайфуй, балдей. Хотя кого я обманываю? Какое отдыхать? Быстро кушать, восстанавливать комфорт на максимум и свой ХП, прыгать в телепорт. Но при этом помнить, на равнинах водятся комары, они опасны для голой жопы. Придется тратить банку. И на этот раз точно не забыть оружие. Не нажимать все кнопки подряд, горящей жопе это точно не поможет. Помнить, что крыши все еще нет и комары где-то рядом, и они больно кусают. И лишь один точно поставленный вовремя удар либо остудит, либо подожжет ваш и без этого полыхающий очаг. Не забываем про фулингов. Один неверный выпад с голой-то жопой и снова полыхаем. Слушай, как эта сволочь зеленая что-то там продолжает ломать. Остудив свою нервную систему, снова бежим к сундуку с едой. Поедаем все, что нам требуется, восстанавливаем свой комфорт обязательно, при этом обдумав 10 тысяч вариантов, как мы убьем эту зеленую скотину входом. А получив оружие в руки, вдруг что-то к нему пропадает как-то интерес. Жалкий такой, в луже в этой. Да ну тебя в задницу. Побежал-ка я дальше. Ведь впереди меня ждет не менее увлекательная прогулка сквозь туман, через зиму, через зимние реки, снова с горы в воду, из воды в гору. И все это частенько с голой жопой, потому что когда есть цель, ты бежишь к ней, забывая про все. И вот долгожданный мой трупик. Осталось только аккуратненько забрать, потому что там штук 5 пиявок, и они мне уже порядком поднадоели. А все ради чего? Ради того, чтобы постучать по вот этому долбанному камушку, добыть долбаную медь, воткнуть ее в долбаную печь, наплавить наконец-то медной руды, чтобы скрафтить себе долгожданный кузнечный стол для укрепления прочности своей высокой стеночки. Наконец-то. Ну и дальше по схеме. Плавим металл, жжем дерево, рубим дерево, добываем камень, кайфуем от атмосферности, жарим мясо, варим бухло. Так как строительство в этой игре немало затратно по ресурсам, немало затратно по времени и не менее увлекательно, чем в других играх подобного жанра. Далее я укреплю основные 3 стены, соединив их с ландшафтом, тем самым получив самую лучшую прочность, сохранив высоту основной постройки. А это снова надо много камня. Но это будет уже другая история.